Матеріалів, детальний план території, орієнтовна площа якого 2,5 гектарів, для розміщення багатоквартирної житлової забудови. Дана територія, територія розташована в межах вулиць Воголя, Молодій Патріонів. патріотів, існуючий житлової забудови, місті Буча Київської області. Я надам слово, присядьте, будь ласка. Думаю, будь ласка. Яка там буде поверховість водій? Існуючі там будинки, вже є два існуючі будинки до п'яти поверхів і передбачається будівництво двох танхаусів, перший поверх і другий мансард. Але не шість квартир. Дякую, депутат Табужні основи свій поверхів? Той, що зараз буде два, передбачається поверх, не більше да. двох поверхів. шановні присутні, в Мене пропозиція зняти це питання, довивчити його. Тому що є така інформація, і тут присутні сусіди даного забудовника, що ми затверджуємо тільки детальний план території, а будівництво вже почалося і збудовано цокольний поверх, і воно продовжується. То я, наскільки знаю, що без затвердження детального плану території вони не мали права, не мали права будувати. Питання, хто, хто, скажімо так, є посібником даного питання? хто дозволяє сьогодні без детального плану території будувати. Я являюсь представителем представителем, скажімо так, общественності, я непосредственно проживаю. Я являюсь непосредственно соседом. данного строительства. Я уже высказывала свое мнение на общественном заседании, и сейчас пришла просить вас об этом, о помощи, о поддержке. Почему? Потому что на сегодняшний день, как было высказано Александром Васильевичем, только идет согласование данного проекта, но я каждый божий день вижу строительство, которое ведется уже с марта месяца. Уже построен один этаж многоквартирного дома. На сегодняшний день ведется полностью как делается э, с по добыванию воды. Мы, э, жители этого поселка, написали э, заявление в прокуратуру с просьбой разобраться в данной ситуации. Мы не против строительства, мы не против того, чтобы наш э, район был красивым и замечательным. Но мы хотим, чтобы с нами жили э, люди в подобных коттеджных домах, а не тогда, когда к нам придут заборы и будут стоять многоквартирные дома и соответственно. Будут Нарушаются абсолютно все наши гражданские права и, соответственно, нарушаются нормы, когда мы покупали эту землю застройку индивидуальных товаров, а не многоквартирных. Mm -hmm. На сегодняшний день, опять же таки, я хочу вас э, просить и обратить ваше внимание на то, что э, данный проект не согласован, вырублены полностью все сосны, которые это лесная часть, э, пуча, это лесная лесная Абсолютно. Нет, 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 нет на квартирные дома, вы понимаете, да, то есть размеры этих домов, а, получается, размер моего участка 25 на 40, это 10 сантиметров. Это все речи, а на домах если вы всех 40 метров, на протяжении всех 40 метров сейчас выстраивается на квартирный дом, прибыль к моему забору. Более того, я прошу обратить ваше внимание на то, что этих домов там будет два. Абсолютно непредусмотренные парковки для стоянок автомобилей. То есть на каждую сеть автомобиля, то есть где будут стоять эти автомобили. Второе. Это то, что в данном поселке вообще отсутствует канализация городская, то есть там скважины. Мы все пользуемся водой и скважин. Там не запланировано абсолютно никакой городской канализации. То есть это тоже является нарушением, к чему мы идем. Есть яркий пример по улице Малиновского. Люди были вынуждены построить 6-8 метровый забор для того, чтобы Уважаемые депутаты, я призываю вас, я вас очень прошу помочь в данной ситуации. Мы вас просим не голосовать за этот проект. Мы вас просим приостановить его для, для того, чтобы, возможно, соответствующие органы прокуратуры, то есть уже выявлены ряд нарушений, для того, чтобы, скажем так, были приняты решения по наведению порядка по данному проекту. Если есть нарушения, мы очень просим, чтобы... заблокували. І щоб строители на сьогоднішній день строили правильні дома. Ми всі хочемо жити мирно в мирному сообществе і в Україні, которая на сегодняшний день находится в такой тяжокій ситуації. Пожалуйста, услышьте нас і помогите нам подати. Є дві пропозиції. Перша пропозиція затвердити матеріали детального плану, друга пропозиція голови профільної. Я надам вам слово. Друга пропозиція відкласти розгляд даного питання на довшення. Правильно? Ви Триматі виступання, як тільки ще говорили. Це дуже серйозне питання, тому що оскільки у нас немає виховання такого ж ну, узаконеного цього зонування, то оці багато з'являються містах приватної приватного. Недобудований. Та там навіть нормальної площі немає. Звичайно, двоповерхову подежі. А там зробили на 6 поверхів. Як там буде все це вирішуватися, не зрозуміло. Але що люди вже страждають, якщо хтось там купить, то буде страждати. Дякую Дякую. Дякую. Будь все, як тут підуть. И вот представитель архитектуры, я насколько понимаю, он присутствовал. Зимей, а сей, и и сказал, я, я, вот, пожалуйста, я высказала свое мнение и мнение своей соседей и нашей общественности о том, что мы уже на том первом этапе были против. После чего мы были вынуждены прибегнуть к тем методам, чтобы пойти еще в дополнительную прокуратуру и сегодня прийти сюда. Это только то, что вы уже об этом знали и слышали.